Сегодня я недоволен, как, как тренер, качеством исполнения нашей реализации бросков. Это видно по статистике. Ну и, конечно, вторая четверть показала уровень нападения Будивельника сегодня и уровень защиты нашей один на один было явно видно, что уровень мастерства игроков владения мячом, обыгрыша, намного опережали они нас сегодня, что повлияло на игру. Но по игре могу сказать, что мы старались играть до конца. Другое дело, получилось у нас или нет сегодня. Вот. Но ну, над этим еще будем работать. Будут питание? За масштаб всегда славится своей командной игрой. Но сегодня будет считать, что фактически э, играют только 2-3 человека. Вот с чем связан такой вот. Э... Что значит 2-3 человека? Но, вы, но... вы имеете в виду по статистике, что но, забили. Не, мы и по игре тянули сегодня команду. На себе? Ну, для того, чтобы они тянули все остальные, делали все возможное, чтобы они забивали. Прекрасно понимаете, что в баскетболе. Во время игры могут появиться какие-то лидеры, и все нужно делать для того, чтобы реализовать, как можно лучше, потенциал нападения на этих игроков. Спасибо.